Фу, всем привет! Ну что, нахожусь я сегодня с вами в новом свете. Кстати говоря, даже не планировала вообще сегодня никуда идти. Должен был быть отлежаться, отдохнуть и набраться сил. Ну, у меня, как всегда, все спонтанно. Выяснила, что я еду все-таки в Новый Свет. Даже не в Новый Свет, а в Судак мне надо было. Это где-то в час ночи. И мы с утра подорвались с подругой и помчались сюда. Поделали все ее дела. И теперь мы находимся сейчас в Новом Свете. Времени у нас не так уж много. Пекло, конечно, сильное. Но я первый раз с прошлого года здесь, я даже не знаю, около года здесь не была. Может, в середине, в августе, наверное, последний раз я была здесь. Так что сейчас пройдемся, погуляем по Новому Свету. Я не знаю, какой у нас план. Плана у нас нет. Мы просто сюда приехали посмотреть, погулять, что сейчас здесь происходит, что изменилось за год. Кстати, за год изменилось много. Я иду уже по плитке. А в том году тут была просто галька и пыль. Ну что, прогуляемся. Что будет интересно, я вам, конечно же, включу и покажу. Помните, в том году здесь была грандиозная стройка. В этом году она практически закончилась. Плитку уложили по всему парку перед спуском в Новый Свет. А тут есть детская площадка такая. А мы с вами идем мимо церкви, кстати. Хочу, наверное, пройти на тропу Голицына через Можжевеловую рощу, которая идет. А там дальше будем посмотреть. Ну что, друзья, находимся мы около входа в заказник Новый Свет. Вход в Можжевеловую рощу. Мы пройдем через Можжевеловую рощу в сторону мыса Капчика. Дальше, не знаю, спустимся мы на Царский пляж или нет, или пойдем по тропе. Это будет видно по пути. Так что отправляемся в наше путешествие по Можжевеловой роще в сторону мыса Капчик. Ну что, дорогие друзья, наш путь лежит вот по такой дороге. Ограждение с двух сторон, типа туда ходить нельзя. Ну, на гору, когда поднимаешься, там, конечно, обрыв, я не знаю. Ну, кто-то поднимается до сих пор, рискует. Ну, там написано, что подъем запрещен. С одной стороны, это гора Сокол в такой вот дымке. Виднеется вдалеке, воздух такой насыщенный получается от испарения, от жары. Шалфей. На шалфее летают различные мотыльки, бабочки, пчелки. Полынь там, смотрю, виднелась. Васильки отцвели. И такие желтые цветочки на ромашку похожи. Я не знаю, что это. А с двух сторон вокруг нас вот такой можжевельник. Аромат тут, конечно, обалденный встает. Облака начинают плыть, как корабли над горами. Тут, кстати, всегда, вот как мы не приезжаем с вами сюда, вот с той стороны из-за гор начинают плыть или тучи, или облака. Конечно, выглядит это очень-очень красиво, но они периодически с собой приносят и дождь, и грозу. Сегодня, кстати, выставили дождь небольшой с 12 часов, а вчера дождя не обозначалось нигде. Ну, погода в Крыму переменчива. Пойдем дальше мы гулять по вот такой вот дороге. Там беседка, люди сидят в ней. Мы пройдем уже, конечно, мимо. Толпу людей нам зачем? Мы просто ходим, любуемся. Мы остановились вот на такой лавочке. Посмотрите, пол ствола дерева просто спилили и положили на двух пнях. Цикады начинают цверенчать. Значит, скоро будет такая жара, что просто будет сносить крышу, как я говорю. Цикады всегда поют, когда сильная жара. Значит, скоро действительно будет жара. Ну, а мы пока с вами путешествуем в такой более-менее прохладной
паре. Еще не сильно жарко. В самую жару, я не знаю, где мы будем. Или на Царском пляже, или пойдем по тропе Голицына в Новый Свет. Но где-нибудь надо будет нам все-таки искупаться. Группы туристов ходят. Поприезжало уже очень-очень много. Везде стоят баннеры, рассказывают историю тропы, о можжевельниках, о флоре, фауне, какие фильмы здесь снимались. Просто история этого места. Не знаю, слышно или нет, но цикады с нарастающей силой начинают свиренчать. Ну что, вот про такие беседки я говорила. Здесь можно укрыться от солнца, посидеть целой компанией, отдохнуть и также спрятаться от дождя. В том году мы здесь прятались от дождя. А вот про вот эти наплывающие корабли, облака я вам и говорила. Идут громадные, клубятся тучки. Ну, посмотрим. Будет дождь или нет, я не знаю. Но надо будет немножко поспешить. И я не знаю, или через грот Шаляпина, или действительно через Царский пляж, оттуда на катере мы отправимся с вами в Новый Свет. Сейчас будет видно. Мы немного отклонились с вами от основной тропы и зашли за ограждение. Хоть чуть-чуть посмотреть. Ну вот не только мы. Там еще народ гуляет такой же, как и я, нарушители. Посмотрите, какие тут действительно можжевельники старые, стволы как корона расходятся вверх. Посмотрите, действительно очень и очень красиво. И сюда практически никто не ходит. Сейчас мы с вами посмотрим, какой вид открывается с этой части тропы. Вон люди внизу ходят, на той стороне ходят. Видите, вдалеке. А мы забрались куда не очень можно. Но если очень хочется, значит можно. Мы ж аккуратненько и ничего не будем нарушать с вами и вредить. Капчик с этой стороны. Посмотрите, как прикольно смотрится. Под звук цикад мы подходим к виду, который открывается на мыс Капчик с этой стороны. Конечно, назад мы вернемся на тропу и пойдем по ней. Еще не решила куда, но пока мы любуемся видами. Посмотрите, действительно очень-очень здесь шикарный вид открывается на вот эту бухту. Я не помню, как она называется. Разбойничья, кажется, бухта, да? Под мысом Капчиком. А за хребтом этим, за сквозным гротом, вот там вот хребет виднеется этого застывшего динозавра, бронтозавра, находится Царский пляж. А мы с вами прогуливаемся, изведываем новые территории. Не только мы пошли сюда за красивыми видами. Кстати говоря, посмотрите, тут народ также ходит и гуляет. Понаделали искусственных скамеечек. Я так думаю, они здесь встречают рассвет, провожают закат, любуются видами. Вот по таким можжевельничкам можно посидеть в тени и остудиться, и пойти дальше. Действительно, отсюда открывается очень замечательный вид на Разбойничью бухту и мыс Капчик. Солнце спряталось за тучки, сейчас стало не очень жарко. И ветерок такой обдувает, просто красотища. Чего хотела показать вам, посмотрите, как всегда, два можжевельника, которые соседствуют рядом друг с другом. Это обычный можжевельник и колючий можжевельник. Они часто в лесу, в горах растут вместе, как будто их так специально посадили.
Вышла я с вами на одну из смотровых площадок. Вверх, конечно, я вряд ли полезу. Я сегодня в босоножках, не рассчитывала так куда-то идти. Сюда, конечно, надо идти в кроссовках, и желательно не таких, как у меня в тряпочных. Хотя летом можно и в тряпочных сюда забраться, потому что в них удобнее идти. А в босоножках с открытыми ногами, конечно, нога едет в них. Но посмотрите, какой тут шикарный вид открывается. Прогулочные катерки снуют по воде туда-сюда. Сезон в полном разгаре. Людей по тропе ходит множество. Это дальше тропа идет внизу к гроту Голицына, Шаляпина. Вот она там от мыса Капчик, кстати говоря, начинается. Там находится еще качеля. Мы в том году с вами на ней катались. А наш маршрут вот там вдалеке виднеется. Кстати, на меня упало уже 4 капли воды. Это дождь, что ли, начинает капать. О чем я и говорила. Я как сюда не приезжаю, то солнце, то ветер, то гроза какая-нибудь, то радуга, то дождь. Так что, ну, не сахарно не растаем, потому что эта тучка сейчас пройдет стороной, 2-3 капли упадет и все. Сам факт то, что мы попали с вами в дождик. Посмотрите, какой отличный вид открывается вниз. Кстати говоря, вон внизу, видите, коричневая это беседка. Помните, осенью на Крым обрушился и на Сочи, Краснодар, Новороссийск, вот эти все побережье обрушился очень сильный циклон. От этой беседки не осталось ничего. Ее полностью смыло, разбило волнами. Но посмотрите, ее восстановили. Теперь она новенькая, опять стоит там. Я ее, кстати, разбитую не видела. Это показывали блогеры, я смотрела, что ее разрушило штормом. Мы ее видим опять в целости и сохранности. Отсюда вид открывается просто обалденнейший. Ну что, находимся мы на смотровой площадке. Очень-очень высоко над обрывом. К краю не подхожу, потому что это очень и очень опасно. За моей спиной мыс Капчик. Посмотрите, какой вид обалденный открывается. Внизу меня обрыв. Ходят внизу люди, как муравьи, снуют по тропе Голицына. А с другой стороны, над гротом Голицына, когда к нему подходишь, возвышается вот такая отвесная скала. Не знаю, видно вам или нет, но она просто как купол, такой свод нависает над тропой. Вид, конечно, головокружительный и в то же время страшноватый. Во время дождя и ветра, кстати, оттуда могут отлетать даже маленькие камушки, которые не закреплены. Ну, мы стоим, тучка набежала, и на меня даже капает дождик, как я сказала. Ну, надеюсь, все-таки я где-нибудь с вами искупаюсь, так как лето, надо покупаться. Раз прибыли сюда, значит, не надо терять время зря. Посмотрите, я вам показываю кругозор вокруг себя. Корабли даже отходят из разбойничьей бухты. Вон катерок отошел. Ну, а мы сейчас отправимся с вами в дальнейшее наше путешествие. Что я вам хочу показать, посмотрите. Вот такие отвесные глиняные обрывы. Вот такой скальный выход. Прямо над тропой Голицына идет, нависает можжевельник и сосны растут прямо до самой верхушки, даже на самых обрывах скалы. А что включилось показать? Посмотрите, вот такие тропки идут, вот там мой рюкзак лежит, и идут вдоль всей горы по всему склону вниз. Конечно, надеюсь, что это все-таки не люди рискуют, они натоптаны, реально натоптанные тропиночки. По ним я не знаю, как спуститься, даже будь ты там супер-пупер ботинках таких. Надеюсь, что это все-таки натоптали козлики и кабанчики, а не люди рискуют и лазят здесь вот это вот прямо над обрывом по такому склону. Я бы не рисковала.
Посмотрите, на какой высоте. Вот там, около беседки, вот это движущие точки, это люди. И мы находимся прямо над ними. Кстати, каперс вырос прямо на склоне. Смотрите, какой красавец раскинулся. Посмотрите, действительно, у него корневая система вырастет в любом месте, на любой скале. Есть, которые цветочки уже отцвели, а есть в основном бутончики. Послушайте, цикады разошлись не на шутку. Я остановилась показать вам можжевельник. Гляньте, какой он деформированный и ствол скрученный просто. Как выжимали, как будто бы тряпку его выжимали. Это он деформируется здесь под ветрами, солнцем, под дождем, снегом. И огромнейшее у него стремление к жизни. Посмотрите, он даже в таком виде, это живое дерево, которое даже отдает тень. Уже старый-старый, действительно, можжевельник. Я даже не знаю, сколько ему лет, но очень старый. И по склону вот таких искореженных можжевельников очень-очень много. Они деформируются здесь под ветрами, солнцем и снегами. Кстати говоря, в такой причудливой форме на демирджи березы. Они тоже под всеми ветрами деформируются стволы, и они даже на березы не похожи. Так что вот две такие рощи у нас есть. На демирджи березовая роща, а здесь вот в Новом Свете вот такая можжевеловая роща, у которых стволы очень много просто поизменяли свою форму. Ну что, сели мы на одной из лавочек прямо над Царским пляжем. Да, людей там очень и очень много. В том году в этот период почти никого не было, и катера почти не ходили. В этом году, сегодня какое? 8-9 июня, а там уже просто толпа людей. Катера их привозят, увозят, просто круговорот людей на Царском пляже. Мы решили чуть-чуть отдохнуть с вами и идти в обратный путь, попробовать, конечно, спуститься на Царский пляж и договориться на катере уйти назад в Новый Свет. Ну что, друзья, находимся мы с вами на Царском пляже. Я бегом купалась, потому что мы пришли сюда, гремит гром, собирается дождь. Мы не знали, будет дождь или нет, решили сначала покупаться. Искупались, а теперь будем пытаться сесть на корабль. В Новый Свет мы пойдем на корабле. Пешком мы уже через гору не полезем с вами, потому что это долго, и уже мы подустали. Все-таки сюда мы пешком дошли. И да, по времени надо успеть еще до Судака добраться. Нам на автобусе добираться до Феодосии. Ну ничего, мы покупались, прошли по можжевеловой роще, посидели на троне, полюбовались видами, искупались на Царском пляже. Еще сейчас мы покатаемся на катере с вами. Так что такой у нас насыщенный день сегодня с вами. Посмотрите, тут целая банда голубей. Чайка, как курица, там тоже что-то пытается себе раздобыть. Катерки ходят туда-сюда, снуют. Эти капитаны кораблей, или как их там назвать, рулевые корабли кричат: так, дождя не будет, будет ливень, все едем в Новый Свет. Ну, чтобы же с ними ехать. Ну, мы так и планировали, что все-таки мы пойдем в Новый Свет на катере. Поэтому сейчас чуть-чуть обсыхаем и идем на катер с вами. Так что в таком замечательном месте, на Царском пляже, мы с вами побывали. Кто на катере сюда пришел, те сейчас
выходят на Царскую тропу, которая выведет на тропу Голицына. Люди там ходят. Сквозной грот. В этот раз мы не попали в сквозной грот. Ну, ничего страшного. Лето только начинается. Мы еще и в гроте Шаляпина побываем. Мы в Царский грот сквозной зайдем. Поэтому сейчас просто наслаждаемся воздухом. И на нас начинают капать первые капли дождя.
на катере прибыли мы с вами в сам Новый Свет. Находимся на набережной. Посмотрите, пляж Нового Света уже почти полностью заполнен. Людей очень и очень много. Мы с вами купались в этот раз на Царском пляже и доехали с Царского пляжа на катере. Здесь мы сегодня купаться уже не будем, переоделись, хотя можно было и переодеваться еще и тут покупаться. Гром перестал, тучки разошлись, и дождика никакого не будет, только попугал. На тропу в рот Шаляпина мы не успеваем с вами в этот раз. Мы пойдем в следующий раз, когда мы будем в Новом Свете, мы пойдем еще потом в рот Шаляпина. Лето только начинается, я думаю, мы сюда еще не раз вернемся, потому что Новый Свет — это поселок, который хочется и хочется всегда вернуться. Тут своя обстановка, тут своя атмосфера, тут очень-очень красивые виды, хороший воздух, можжевеловый, море. Просто обалденная обстановка. Ну, палатки все открыты, кафе работают, набережная просто заполнена людьми. Уже 5 часов, а людей на пляже очень и очень много. Посмотрите, они даже не собираются отсюда уходить. Берег там тоже, в принципе, галька на дне, но дальше песочек. И тут очень и очень мелко. Яхточки снуют туда-сюда. На рейде там вот в той стоят маленькие катерки. Народ плавает, купается, плескается, просто благодать. Ну что, дорогие друзья, все, наше путешествие в Новый Свет подошло к концу. Мы сегодня побывали в Можжевеловой роще, прошлись по Голицынской тропе, посмотрели красивые виды, побывали на смотровых площадках, спустились на Царский пляж, на катере добрались до Нового Света и довольны возвращаемся домой. Все, всем пока-пока, до новых встреч!